которые они кормят свою армию, кормят чужую армию. У нас за 23 года независимости и ежегодно уходят миллиарды движения на нашу оборону статус. <как> Потом в один момент мы понимаем, как тяжело нашим военным, у которых нет ни социальной защиты, ни материальной, никакой, для того, чтобы действительно проявить возможность и готовность сегодня нас защитить. Я буквально на прошлой неделе, в конце недели, была в Николаеве и встречалась там и с военной частью, которая постоянно дислоцируется в Николаеве и с ребятами, с семьями и с военными, которые приехали из Крыма. Ну, вот, как без офрекордс, без микрофонов, без прессы, по-человечески общались. Вы знаете, что самое обидное? Вот те люди, которые приехали из Крыма, да, которые вот наши патриоты, которые там устояли, которые вернулись сюда, сегодня деток садик устроить не могут, потому что садика сказали нет мест. Работу женщины найти не могут, сказали, работы нет. Ни жилья, ничего не дали. И живут сейчас э, в санаториях, расселили, и никакой перспективы не видят военным пенсию 27 марта сократили еще на 10%. Вот они стоят и задают вопрос. Наталья, вот скажите, неужели мы этого заслужили? Мы готовы в окопы, на передовую, готовы защищать и бороться, и мы верим в нашу страну. Но мы же хотим, чтобы страна в нас верила, чтобы не забиралась последняя. У нас 80 тысяч офицеров бездомных сегодня. Все, они уходят с армии, им говорят, все, забирайте вещи, идите на улицу. И они сидят до последнего держатся за несколько тысяч гривен, которые там платят на всю семью, но чтобы хоть какая-то крыша была над головой. Поэтому мы должны понимать, что защитить мы можем себя только сами. Что, безусловно, нам нужно проводить реформу в армии. И не нужно изобретать здесь украинский велосипед. Вон, есть прекрасная модель, швейцарская. Здесь Швейцария, независимая вне блоковая, где страна сегодня содержит одну из самых современнейших армий в мире. И есть инструменты, как это сделать. Я не военный, я не могу там в деталях рассказать, как это правильно или как это неправильно. Но я знаю одно. Вы знаете, у меня мой дед, он летчик-испытатель был. И он погиб молодым. И моя бабушка осталась с двумя детками на руках. Так вот бабушка всю жизнь работала, обеспечила полностью детей, дала им образование, накормила и напоила, потому что государство платило ту пенсию, за счет которой она могла себя чувствовать абсолютно защищенной, потеряв мужа. Так вот мы должны сегодня дать уверенность нашим военным, что не дай бог что-то случится, их защитят, а пока они будут служить, им не на словах будут говорить, пацаны, держитесь, а им будут реально давать возможность чувствовать себя гражданами в нашей стране с гордоподнятой головой. А сегодня потратить еще в 10 раз денег больше, потому что за любой статус нужно заплатить, и никто бесплатно никогда никого защищать не будет. В надежде на то, что кто-то поможет, я считаю, что это неправильно. Я считаю, что это неправильно именно сейчас. Почему? Потому что есть те вопросы, которые разъединяют Украину. Вот вы правильно сказали, да, что нужно сделать, чтобы мы остались едиными, да, чтобы не было даже мыслей каких-то там вот разговоров, каких-то там инцидентов, которые мы сегодня видим. Да нам нужно просто убрать сейчас в повестке дня те вопросы, которые разъединяют людей, те вопросы, которые дискуссионны. Мы с вами можем друг другу долго сейчас пытаться донести свою точку зрения, и каждый из нас будет уверен, что он прав. Но бывают критические ситуации, когда нужно услышать друг друга, когда нужно найти то, что нас с вами объединяет, а не то, что нас с вами разъединяет, отложить в сторону то, где мы сегодня с вами не договоримся, и понять, что у нас с вами есть одна страна. И вот в этой стране мы сегодня должны сделать все, чтобы сохранить ее территориальную целостность и защитить нашего человека. И шаг за шагом дальше искать лучшие модели, которые дадут возможность чувствовать на себя уверенность. Поэтому вот я за то, чтобы все политики отбросили свои эмоции, громкие лозунги, красивые слова, кто громче прокричит, кто красивее скажет, Но кто сейчас время. Вот сегодня нужно подумать, как пенсионера защитить. Потому что если месяц назад он получал пенсию 120 долларов, то сегодня уже 75 долларов, а цены все выросли в три раза. И как сделать так, чтобы через три месяца наши люди с голоду не пошли на улицу. И хоть чуть-чуть протянуть руку и поддержать. Как наших деток защитить, как условия реабилитации, лечения, оздоровления создать. Как дать уверенность в завтрашнем дне. Об этом нужно в первую очередь подумать. А не о красивых лозунгах, а о красивых заявлениях. Я сказала, мы будем гордиться тогда страной, когда наши дети будут гордиться, что они украинцы. И никто тогда нам никакие условия не продиктует, и никто нам не расскажет, единая мы нация или нет, единая и непобедимая. Это наши деды доказали. Смотрите, вы сказали, что за основу для взять швейцарскую модель нейтралитета. Я помолчу про то, что Швейцария это горная страна, в которой каждый перевал пристрелил еще с 19 века. Но швейцарская модель, не без этого. что каждый Мужчина военнообязанный, у него дома хранится оружие. В развитии вашего предложения, что вы сделаете для того, чтобы вооружить граждан Украины для защиты? Чтобы в каждом доме, как в Швейцарии, если мы хотим быть нейтральным, было оружие. Ну, вы правильно сказали, есть швейцарская модель. Там нет такого, что ну, мы с вами в чем-то правы, в чем-то чуть нет. Там действительно у каждого военно обязанного человека, который прошел службу в армии определенного возраста, у него до такого-то возраста такое-то оружие специальное, все дома, ну что он военно обязан? Он не в армии сидел, а дома служил, да, и когда нужно вдруг страну защищать, он знал, с чем Потому защищать и, потом, и как защищать. Поэтому, говорит, там есть свои инструменты, которые шаг э, за шагом от возрастной категории, от уровня э, звания человека, от уровня его военной и э, выстраивается модель. Поэтому я не военный человек. И я э, в этом плане, конечно, э, больше миротворец, не растворец, больше женщина и больше мам. И не переживайте, я уверена и знаю в нашей стране тех людей, которые действительно прекрасно могут сегодня провести реформу вооруженных сил. Но я знаю, что как верховный главнокомандующий, я всегда сделаю так, что в Украине не будет войны. Я всегда найду те инструменты, тот диалог и тот компромисс, при котором в нашей стране наши дети на войну не пойдут. Он и уж как, есть и как мать двоих детей, двух сыновей, я сделаю все, чтобы наши дети не, добег, не были вынуждены взять оружие и идти воевать. Потому что это красиво звучит, но страшно потом будет. Ну Так война уже идет. Давайте будем говорить еще своими именами. Что сейчас вы сделаете в том, чтобы вы... прекратить эту войну? Давайте, это да, ваш последний вопрос, хорошо? хорошо. А то мне легче с вами пойти попить чай да, и обсудить все вопросы, которые вас интересуют. Сегодня, безусловно, сложная ситуация. Вот вы знаете, я сама родилась в Луганской области и, как бы, понимаю людей на Донбассе. И там много у меня друзей знакомых, и знакомых, понимаю настроение этих людей. Я, конечно, не исключаю, что там могут быть и разные горящие головы, и разные провокации. Мы все это понимаем. Но, с другой стороны, я понимаю, что сегодня там люди, так же, как и здесь, на юге, очень обеспокоены. Обеспокоены, как они будут жить дальше. И хотят, чтобы их тоже слышали, чтобы их тоже уважали. И вот очень важно сегодня понять, что ситуацию внутри нашей страны мы должны решить мирным путем. Путем компромисса и путем диалога. Но никак не путем насилия, силы и доказательства, кто сегодня важнее и кто сильнее. Так что нужно найти компромисс и нужно идти на уступки друг друга. То, что касается вот отношений с Россией, я бы разделила эти отношения на три части. Это на политическую составляющую и на социально-экономическую составляющую. То, что касается политической ситуации, то здесь дипломата все-таки нужно, наверное, не национальности друг друга и некрасивые заявления друг другу делать. А нужно садиться, приложить все свое дипломатическое искусство, на то они и дипломаты учились этому, чтобы урегулировать ситуацию чтобы найти понимание ситуации и разрешить кстати, то, что мы получили. А социально-экономические вопросы, они должны идти в развитие. развития. Я вам сказала, это миллионы рабочих мест. И сегодня парализовать еще экономическую составляющую, это действительно создать колоссальную, уже колоссальнейшую проблему, с которой нам очень тяжело будет справиться. Потому что Донецк, Луганск, Харьков, Запорожье, Одесса, Николаев. Это тысячи рабочих мест, те предприятиях, которые работают за счет продажи в России, либо за счет того, что российский капитал здесь владеет. И сейчас какими-то резкими движениями мы можем только ухудшить ситуацию. Поэтому нужно проводить на профессиональную, плоскость, дипломатическую плоскость и урегулировать этот вопрос. Но ни за что и никогда не допустить сегодня военное действие. Спасибо. Можно? Да, пожалуйста.